Ребята, всем привет, с вами Александр, и продолжаем расставить нашу базу на Марсе. Свершилось очень важное событие, это появился третий тип NFT, это топливные станции, и в оригинале они называются NFT Motus. Ну и они добывают у нас топливо. У нас есть кислородные станции, вот так вот выглядят деревья под куполом, есть водные станции, вот так вот выглядят как водяные какие-то насосы. И появление топливных станций это не просто как бы очередной ресурс, который мы можем добывать и продавать, это открытие нового этапа развития игры, о котором я говорил. Об этом я говорил, ребята, вот в этом видео, который называется там «Что нас ждет в 2023 году». Настоятельно рекомендую его посмотреть, если не забуду, поставлю на него ссылку в описании. Ну а вкратце, в общем, наличие трех ресурсов даст нам возможность покупать земли на Марсе, которые будут добывать новый токен управления в игре, который называется МТТ. Но об этом всем смотрите в том вот видео. Топливные станции появились только вчера, и вот вечером, и сегодня вот я записываю видео. Чтобы быть в курсе всех событий и первым начать добывать этот ресурс, то подписывайтесь обязательно на Telegram, потому что там я максимально быстро выкладываю свои новости. Ну и также на вкладке сообщества заходите на YouTube, вот вкладка сообщества, там я тоже максимально быстро стараюсь публиковать все новости, где написал, это третий вид ресурса, дает право на землю и фарм монет ММТ. Давайте перейдем в нашу базу и сейчас посмотрим, как это все дело выглядит вблизи. Итак, новые картинки с анимацией. Эти картинки говорят, что склад на заводе у нас переполнен. И я немножко тут задержался со сбором. Так, вот кислородные станции у меня 2 штуки. И по мере сбора вы видите, сразу вот тут бежит счетчик капитализации моей базы. Он уже, как видите, завалил за 500, там почти $30. Сейчас я вот соберу NFT Motus и, наверное, 500 к 30 приблизимся еще. Вот так выглядит эта станция. Давайте, она тут дымит, но пока что нам мешает, пока что видите анимацию дыма, нам мешает вот этот значок топлива. Добывается 16 топлива в час, это первый уровень. Давайте нажмем. И видите, она потребляет 16 воды и 30 кислорода. Это вот главное то, что нужно понимать. Механика игры построена так, что все здесь идет последовательно и очень продуманно. И чтобы построить завод топливный, нам нужно иметь воду и нужно иметь кислород. Потому что кислородная станция потребляет воду, а топливная станция потребляет и воду, и кислород. Ну, как вы видели, 16 и 30 ресурса. Ну, анимация дымка очень прикольная. Делали бы не побыстрее здесь масштабирование, чтобы было вообще все хорошо. Ну и как я сказал, да, 530 такие мы перевалили после сбора этого ресурса. Когда вы зайдете в игру, вот такое вот уведомление вы увидите перед собой. Здесь написано, что да, запустился еще очередной добытчик жидкого топлива, жидких ресурсов. Его обмен идет по такому же правилу. То есть 1000 любого жидкого ресурса обменивается на 1 токен МРТ. Сам токен МРТ на фоне появления NFT Motus вот стрельнул неплохо так до 3.7. Это у нас были новые all-time high, я так подозреваю, да. Сейчас немножко корректируется, но если он не пойдет ниже 2.8, то мы идем вверх. По мере того, как больше людей узнают, что появились топливные станции, и что это важный момент для тех, кто хочет сорвать сливки с марсианских земель. Для получения урожая растений требуется определенное количество ресурсов VR. И AX кислорода для поддержания химической реакции. VR и AX вычитается из игрового баланса при сборе топлива. Но это мы уже как бы увидели. Еще очень важный момент, что все NFT в игре у нас лимитированы, и NFT Motus топливных заводов меньше всего, их значительно меньше, чем остальных NFT-шек, то есть водяных и кислородных. И из-за этого доходность топливных заводов уже с учетом затрат кислорода и воды на 20% выше, чем прибыльность теплиц аналогичной редкости, ребята. И здесь же разработчики нам говорят, что самая прибыльная стратегия продвигаться по игровому процессу и расширять свою базу, строя именно топливные заводы, ребята. Я на этой базе уже практически все прокачал. Мне осталось докачать электростанции. Но давайте мы сейчас перейдем в исследование. У меня уже открыт же второй левел. И я уже даже здесь сделал исследование, которое позволит мне на 25% добывать больше металла и бетона. То есть и сейчас я еще увеличу добычу металла. И через несколько часов я смогу прокачать уже добычу бетона. Ну и это будет уже практически максимальная прокачка моей базы с учетом солнечных батарей. Остальные производство бустеров у нас пока что закрыто, так же как и сборщик реголита. Ну, чтобы быть в курсе событий, ребята, подписывайтесь на канал, потому что в следующем видео детально углубимся в механику именно NFT Motus, какая у нее доходность, прокачка и все остальное. Подписывайтесь на канал и в телеграм-группу. Давайте зайдем сейчас в маркет, потому что покупка NFT Fuel имеет еще определенные особенности. Но здесь есть фильтра, но почему-то на данный момент они у меня не работают, может это связано с обновлением, но их можно так легко найти. Крутим немножко вниз.
И вот здесь находим топливные станции. Но они идут в какую-то перемешку, в общем-то. Давайте я сейчас открою вам рарку. Я, конечно, сомневаюсь, но... О, наконец-то прогрузилось. Я уже был подумал, неужто ли разгребли все NFT-шки, короче, обычного уровня, там, коммонки. Но нет, вроде как есть. Но тут какие-то, видите, сейчас обновления, какие-то глюки проходят. Он что-то так в несколько этажей это все дело, короче, у меня отображается. Но не суть важно. Как вы видите, все эти NFT-шки топливные продаются за токен МРТ, который мы можем купить на Панкейке. Адрес контракта на Панкейке я оставлял у себя в Телеграм-посте и на вкладке сообщества. Также вы можете вот на главной странице, вот здесь вот видите, есть такая кнопка MRT on Pancake. Можете перейти прямо с основного экрана туда. Давайте нажимаем на нее. У нас есть, ребятки, два способа купить эту NFT-шку с помощью MRT токена. Вы можете просто зайти на Pancake и купить себе на MetaMask 100 токенов MRT. Ну, сразу скажу, покупайте с запасом, потому что там есть определенное проскальзывание. То есть нужно покупать минимум там 100, где-то 112-113 токенов MRT. Ну, по крайней мере, у меня так было. Может, это был просто именно ажиотаж в первые минуты. Имейте в виду, что вбив на панкейке ровно 100 МРТ, то есть вам может прийти там 90 с чем-то. То есть первый вариант. Вы купили, в общем-то, на панкейке, они пришли вам на MetaMask, и вот здесь выбрали галочку и оплатили с MetaMask. Но перед этим вас попросит подключить кошелек, если вы этого ранее не делали. Второй вариант, что он очень удобный для меня, я им пользовался тоже в 50% случаях, нажимаете «Пополнить счет». Нажимаете «Пополнить счет», вас перебрасывает на вкладку «Мои ресурсы». Можете сами зайти в «Мои ресурсы» и нажать вот здесь вот кнопочку еще раз «Пополнить счет». И вот там вот внизу у вас открывается заявка на пополнение счета. Вам дается адрес, на который вы со своего кошелька переводите токены МРТ, и они у вас отобразятся вот здесь. Если вы не хотите подключать по какой-то причине MetaMask к игре. Можно и так сделать. Ну, после покупки ваша NFT-шка отобразится вот здесь вот. Ну и все, размещайте ее в удобное для вас место. Также, ребята, не забывайте, что осталось 20 дней до окончания зимнего промо, в котором каждый участник, который приобрел хотя бы одну NFT-шку, принимает участие в розыгрыше даже легендарной NFT-шки. Там будет еще много других призов, но и в том числе легендарная NFT-шка, которая стоит там 12-13 тысяч долларов. Ну и, в общем-то, до скорых встреч.